Здесь мы с одной стороны зала собрали экспонаты, которые по Великой Отечественной войне, а с другой стороны собрали экспонаты по вот этой необъявленной войне. Это вещи э, и осколки, и какие-то части э, вооружения, которые были собраны в результате поисковой работы в Воловайском котле. Работа эти организовал военно национальный военно-исторический музей, Собралась группа волонтеров, в основном это были люди-поисковики, но были просто совершенно гражданские люди, ни разу с этим не сталкивающиеся. Основная задача группы это был сбор тел погибших наших украинских солдат. Параллельно, да, собирая тела, собирали личные вещи, которые были с ними, собирали все, что было вокруг. Когда мы начали историю, да, методом пошуку, або там, спілкування с ветераном, вивчення по книгам, а сейчас, на жаль, Ми вивчаємо і так, як от, ми бачимо те, що відбувається там, Віловайській відбулося на Сорон. Це те саме, що колись відбувалося в 41-му по всій країні. Тому для пошуковців це така, знаєте, справа, скажімо, небуденна, але вони більш підготовлені для того, щоб спотикатися з такими речами, знаєте, такими неприємними, коли бачиш там, згорівший танк, а в ньому залишки солдатська. І для них немає, знаєте, в першу чергу ставиш завдання. коли ты там протягом 10 лет занимаешься тем, что тебе важно найти солдата, там, радянского солдата и поховать его с почестями, то тут такая сама, то есть мета одна и та самая.